Ну что, вот у нас такая замечательная лужица. Всем привет! Иногда мои любимые полевочки превращаются в такое болото. И тут есть один классный лайфхак, как вот это все проезжать. И я сейчас вам его покажу. Ну что, признавайтесь, думали, что я полезу в это болото, засажу мотоцикл и все такое. Ждали харда, так вот нет. Я в свое время засаживался 650 Трансальп, ВРР 250, и даже XR 150 и XR 250R. И вот на вот этом слонике я знаю, куда имеет смысл ехать, а куда не имеет. Но если у вас какая-то жилка дрогнула внутри, увидев эту лужу, вы сказали, блин, хочу туда. Вам мои видео смотреть не надо. Вам нужно смотреть канал какого-то маньяка-эндуриста. Или купите себе просто мотоцикл 250-очку на злой резине. Получите вот такой кайф. Ладно, я буду отсюда потихоньку выбираться. И я по-прежнему советую, съезжайте с асфальта, съезжайте на грунт. Грунт это классно, только смотрите свои силы. Потому что если вы там застрянете, вы будете бежать за трактором. У меня, кстати, была такая история. Когда я реально искал, ходил дядю Васю тракториста, точнее комбайнера. Ладно, я побежал, всем добра, мне еще отсюда выбираться. И не забудьте передать привет селедочке. Встром это классный мотоцикл. Как бы его не ругали, не хейтили, просто нужно понимать, где на нем можно ездить, а где нельзя. И я на этом канале буду вам показывать возможности этого товарища. Вот, без всякого фанатизма, если вам такое интересно, подписывайтесь, комментируйте, давайте развивать этот канал вместе. Потому что у меня есть много разных советов. У меня есть хороший опыт. Я на мотоцикле езжу с 2014 года на разных. И поэтому вот этот класс считаю отличнейший. А если хотите, можете в комментариях зайти и рассказать, на каком вы мотоцикле ездите. Я с удовольствием послышу, как мне не надо ездить, как мне надо ездить. И вообще подискутируем. И давайте развиваться вместе. Ладно? Вот теперь я точно пошел. Всем добра. Пока-пока.